Итак, в общем, такой видеоролик. Если у вас скрипит степер, многие 99% людей, которые снимают ролики, говорят, что дело получается в этих узлах у поршня. В этих узлах их надо снять, смазать и собрать. Или говорят, что на шкиве может быть дело. То, что нужно тросик смазать, ну, именно шкив, вот это углубление. Но это неправда. Ну, у кого-то, может, это реально поможет. Вот. В моем случае же помогло вот что. Скрип убрался тогда, когда я снял вот эти заглушки, поддел их плоской отверткой шлицевой, вот, с двух сторон, и снял вот эти манжеты резиновые. Вот. Но после того, как вы снимете заглушку, там будет стопорное кольцо. Можете его снять отверткой или вот с узкогубцами специальными, сами смотрите. И смажьте все литолом или солидолом. Вот здесь получается. И после того, как вы открутите заглушку, снимите стопорное кольцо, вы не сможете ее полностью снять, потому что вам нужно будет открутить вот этот узел у поршня, чтобы она отходила. Эту часть можете не откручивать. И аналогично нужно будет сделать с обратной стороны. Вот, надеюсь, этот совет вам поможет, потому что сам очень долго мучился. Вот, но мне жена сказала, что, возможно, скрип идет именно вот в этих втулках. Так и вышло. Вот, там с завода идет графитная смазка, но у меня был солидол, я смазал солидолом, и как бы этого хватило.